Генерал армии, соединение части ограниченного контингента советских войск, завершив выполнение задачи по оказанию интернациональной помощи Республике Афганистан, выведено на территорию Советского Союза в полном составе. Всех снова представленных воинов, душу свою за отечество положивших, всех невинно убиенных, Христе Боже наш, и тебе слово ссылаемся себе отцем, при святым благим творящих, твоим духом ныне и присно и во веки веков. Это была последняя ночевка наших солдат на афганской земле. Последняя перед первым для них днем мира. Родина гордится вами. Родина благодарит вас. Родина рассчитывает на вас. На этом девятилетнее пребывание завершилось нашим солдатам, которые прошли эти 9 лет. Ну, надо памятники ставить, наверное, так. По-разному заканчиваются войны. Это кончалось вот так, в заранее определенный день и в обусловленном месте на советской границе.